Здравствуйте, мои дорогие любимые подписчики и гости канала, те, кто, быть может, совершенно случайно оказались на канале Таро Немо. Таро расклад. Как разрешится ваша ситуация? И что будет дальше? Чего ожидать, да? Давайте узнаем, чем же закончится ситуация или как решится ваша проблема. Понятно, раз вы смотрите расклад, ищете ответы на свой вопрос, может быть, это какая-то история, которая тянется до бесконечности долго, вы явно уже о ней переживаете, или которая вас буквально и замучила, и покоя вам не дает. Или, возможно, это какое-то дело, которое тоже без начала и без конца. К сожалению, бывает и такое в нашей жизни, порядком изводит. И вот мы уже и не знаем, куда мы идем, мы уже не видим каких-то ориентиров, когда это закончится. А бывает еще к этому обстоятельства добавляются, и дело принимает новый оборот, или какие-то новые ситуации возникают. Одним словом, давайте посмотрим. И вначале мы сделаем такую своеобразную сигнификацию, кто вы, чтобы вы могли сориентироваться, насколько наш расклад или то, что будут нам рассказывать дальше карты, как-то перекликается с тем, что в вашей жизни происходит. Давайте узнаем. Итак, кто вы и с чем связана сложившаяся ситуация, что нам расскажут карты. У кого-то конкретно с человеком связано. Может быть, это олицетворение вас самих, эта карта. Кстати, тут могла быть такая, знаете, обстановка, когда вы достаточно сильные, целеустремленные люди, которые не надеются на помощь извне. Но, тем не менее, даже сильные попадают в дурацкие ситуации. Это точно бывает такое. И, может быть, это связано с тем, что для кого-то из вас прежде вы пытались решить проблему, вопрос, а вот все это не получалось. Потом вы уже, тем не менее, либо смирились, либо оставили все как есть. Потому что, знаете, ну, наверное, как в поговорке, обух плетью не перешибешь. Вот кто-то буквально с буквой закона столкнулся или с какой-то преградой, как барьер, ну не перепрыгнешь, не получается. Или когда вам, ну, что-то мешало, не давало, может быть, и времени не было. Потому что нам карта занятого человека показана. Занятого в том плане, что у него много каких-то поставленных целей, задач. Может быть, большая мера ответственности на вас лежала, а прежде до этого и еще больше, да, и это каким-то образом повлияло на вас, что вы оставили все как есть. Вот тут и такая ситуация может быть. И вроде бы люди сильные, вот как я говорю. Или, может быть, это вы столкнулись с какой-то буквой закона, или, мои дорогие, с чьими-то интересами, в которых замешаны деньги. Ладно, давайте мы посмотрим еще, что же за ситуация. Может быть, смотрите, вы уже где-то обдумывали, вот я тут такое вижу, больше олицетворение по королю Пентаклей, даже если это было связано с конкретным человеком, да, может быть, и были планы, было то, что был как фундамент, базис, от чего вы могли оттолкнуться. Ну, наверное, это какое-то время до того. А потом явно произошла какая-то, хочется сказать, инсценировка или ну, какой-то фактор, который вас заставил, может быть, или связанной ситуацией с этим человеком, либо в каких-то обстоятельствах с полученными новостями, документами, вестями, ну, как переиграть или заставил период посмотреть на то, что складывалось до этого времени с другой стороны. Или для себя буквально какой-то запасной аэродром разрабатывать. Вот как-то так. Потому что вроде король, надежность, а почему-то потом идет паш. А у кого-то это могла быть ситуация внутрисемейная, когда и буквально кто-то из супругов, ну мы уже не рассматриваем карту по полу, правда? И ситуация, связанная с детьми. Что это еще за ситуация? Ну вот все же пара у нас имеется, мужчина и женщина. Хоть и по полу не рассматриваем, но король и королева, да, от этого и не уйдешь. Причем двое в разных энергиях. Причем двое явно, с учетом средней карты, как будто, может быть, и были планы, может, была и семья, может быть, и уже что-то вы договаривались, да, а потом как каждый смотрел в свою сторону.
Вот что-то подобное произошло. И это повлекло еще одновременно такие события, когда вам пришлось либо оформлять по букве закона какие-то документы, у кого-то вопросы жилья, мои дорогие, правда. Ну, иногда раздел имущества или, ну, не имущество, как дом, жилплощадь, скажем так, да. То есть, ну, вот какие-то такие конфигурации. И вы, скорее всего, вот понимаете, что тут нужно надеяться на саму себя. Ладно, что же это еще за ситуация? Кто вы? У кого-то мог быть и любовный треугольник, но не обязательно любовный треугольник. Тут не совсем вообще, даже совсем не о любви. А знаете, кто-то столкнулся с такой ситуацией, когда человек выбрал не вас. И, может быть, это где-то было обусловлено менталитетом. Может быть, это было связано, ну, правда, допускаю, с появлением еще какого-то человека, ну, как соперник, соперница. Ну, все же есть у нас туда как бы треугольник. Но это могли быть и еще и третьи силы, когда не давал закон, не давал, может быть, даже не столько менталитет, а какие-то советы со стороны, неправильные, так бывает, или воздействие третьих лиц, или вообще какая-то материальная составляющая. Редко, но и такое бывает, когда человек, а, принимает материальные блага или ставит их выше, нежели душевность или откровенность, искренность, отношения, любовь. А вот именно потому, что третьи какие-то силы складывают конфигурацию, когда выгода появляется. И пусть даже до этого момента отношения, как казалось, это была любовь, это были чувства, а потом мы понимаем, да нет, это были товарно-денежные отношения. И вот тогда, вот то, что я сейчас сказала, эту фразу как раз и будет где-то обрисовывать Паш Пентаклей. Вот именно выбор произошел, но почему-то не в вашу пользу, мои дорогие. Что еще? Ну, вы знаете, вы как благословлены и охраняемы ангелами, потому что шестерка пентаклей– это всегда, во-первых, позиция человека. Может быть, на вас кто-то смотрит со стороны, и ему кажется, вот, все нипочем. Вы все время можете подниматься словно с колен. Может быть, какая-то невидимая сила вам действительно помогает. Где-то это иррационализм, и ваша мудрость, ваша вера, мои дорогие. Вот вполне такое я допускаю. Когда, наверное, сильная позиция даже строится из того, что вы и правда надеетесь сами на себя. У нас в любом случае, посмотрите, пара выпадает. Поэтому будь то мужчина, будь то женщина, все то, что я говорю, э, какой бы хаос вокруг вас ни творился, вы всегда найдете себе силы. Ну, может быть, раньше кто-то, наоборот, в затяжку и подольше. Но вы умеете себя собрать воедино, словно из щебня. Когда даже если жизнь заставляет или дробит жизнь вашу на какие-то мелкие составляющие, и кажется, ну из этого вообще ничего невозможно построить. Но, о, волшебство! Вам действительно боги помогают. Все же я тут могу сказать, что, знаете, наверное, ангел вам приходит на помощь в самую даже, ну, минуту, когда и надеяться-то не на что. Может быть, это не в целом даже связано с ситуацией, а мы ведь спросили, кто вы. И наш сегодняшний расклад смотрят те, когда, может быть, даже вы сами на волоске, буквально как ваша жизнь когда-то висела. И, о чудо, что-то происходит, что вас вытягивает либо из какой-то патовой ситуации, либо угрожающей, опасной ситуации. Очень емкая карта. Но если в целом по ситуации, то есть мы не говорим о тех людях, которые просто сидят и ждут. Нет, вы посмотрите. И, кстати, я должна сказать, вот та ситуация, о которой вы думаете, слишком много персон вокруг нее, много советчиков, вполне вероятно, много зависти. Королева мечей не просто так откуда-то у нас появляется. Это явно уже была какая-то, знаете, такая заскорузлая, замшелая история, когда, может быть, вы каким-то вопросом даже занимались много лет. Может быть, много лет это связано с отношениями, когда вы верили кому-то. У кого-то из вас не одно фиаско, а целая серия пережитых. Именно потому, что много людей, много зависти, много тех,
появлялось персон, которые вам вставляли палки в колеса. Все-таки это присутствует. Я должна сказать, что вы сейчас находитесь на той стадии жизни, когда вы подводите итоги, и теперь вы уже где-то избавляетесь от всего того, что вам мешает. Ладно, кто вы? И что за ситуация? И тем не менее. Вот смотрите, правда, по шестерке пентаклей это высшие силы помогают нам что-то правильно отрегулировать или расставить все по местам. Конечно, это карта финансового успеха, поэтому у кого-то из вас на самом деле ситуация будет завязана с финансами в той или иной мере или контексте, но все же финансы явно присутствуют. Или пусть это какой-то дележ, или пусть это связано с тем, что вам нужно за что-то заплатить, например, да? А все в нашей жизни имеет цену. Нравится это нам или нет. Но на самом деле для того, чтобы что-то обустроить или обустроить на бумаге, на документе, все равно все имеет какую-то свою производную материальную, да? И вот вы сейчас становитесь на выборе, потяну я это дело или не потяну. Стоит ли мне это, в принципе, продолжать или нет. И причем, скорее всего, раз вы смотрите расклад, интуиция вам говорит: подожди, не отказывайся. Может быть, и хочется отказаться, потому что, ну, как-то очень много несогласованностей. Вы еще для себя как бы общий пазл отнюдь не сложили, потому что, опять же, или много согласований предстоит, или много бесед, каких-то диалогов, а может быть, даже вы предполагаете, что мне еще придется пройти какие-то препоны согласования, или, может быть, получать кучу бумаг, оформлять одну бумагу, после этого документа потом ждать какое-то время, еще 10 бумажек. Но это на самом деле какая-то волокита может быть, потому что вот эти персоны могут просто олицетворять, что вам действительно придется ходить по инстанциям, мои дорогие. Но все же, вот не было бы этой карты, можно было бы подумать, стоит этим заниматься или нет. Или пусть бы ограничилась вот этой картой королевы Пентаклей. Ну, это какая-то стабилизация. Почему я и говорю, что все равно вот была какая-то проблема, откуда ноги растут издалека или из какого-то прошлого, ну, по крайней мере, какое-то количество лет. И уже ладно, вы или смирились, или поставили в этом точку. Но ведь вот появляется какая-то возможность. Ведь по этой карте как раз и возможности приходят где-то через баланс. Но баланс это понятно, как две чаши весов или две стороны. И каким-то образом это нужно и уладить, но и себя тоже не обесточить. Вот такая задача. Даже три стороны, и у нас три персоны. Это значит, первая персона – это вы сами, но есть какие-то оппоненты справа и слева или заинтересованные лица. Но, тем не менее, мы-то про себя все знаем, а вот согласиться или отказаться, поехать или остаться, продолжить или сказать кому-то нет, или чему-то нет. Вот, наверное, в чем проблема. И вот этот выбор, обратите внимание, два меча, два ножа. Это колода ведьмочек. Вот ведьмочка кидает в эту мишень и, тем не менее, попадает в яблочко. И вот ведь что интересно. Глаза завязаны. Слушайте интуицию. Тут мы с вами сейчас в такое время живем, когда логикой и здравым смыслом далеко не все объясним. И явно есть какая-то тема, которую, ну, как минимум, на какой-то период времени стоит продолжить. По крайней мере, посмотреть, что из этого получится. Вы знаете, тут вам, наверное, Его Величество случай даже может в чем-то помочь, а вы это пока не видите. Вы пока даже просчитать что-то не можете. Может быть, поэтому вам и кажется эта история слишком запутанной и не имеющим перспективу. А если добавить тот факт, что вы могли чем-то заниматься долго или даже как раз применять какие-то согласования, может быть, какие-то проплаты вносить, ну, смотря у кого чего касается вопрос, все-таки король Пентаклей. Но даже из этого вот как будто что-то не получилось. Как бы ты ни хотел прежде, как бы ты ни вкладывался, но все равно какая-то сепарация произошла. А тем не менее нам теперь высшие силы возвращают для того, чтобы мы что-то переиграли, и я так вижу, в нашу пользу. Ладно, давайте будем узнавать дальше. Если это где-то с вами перекликается или с тем, что вы задумали. И правда, какая-то история имеет много персонажей как минимум. Имеет смысл смотреть дальше.
У нас на кону императрица. Императрица — волшебная карта. Как я говорила, ресурсного человека. Но вот ведь не задача. Императрица наша. Может быть, это вы, мои дорогие, уже где-то сами в себя не верите. Слишком сложный опыт и в затяжку, когда уже разные мысли. Я могу предположить, что вот как разрешится ситуация. Наверное, поэтому и смотрите, что вроде либо есть предложение, либо появился какой-то, ну, знаете, такой хитрый ход. Ну, не с вашей стороны тут какая-то хитрость, а хитрый в том плане, что вы представляете, что хитрить придется, может быть, буквально так. Как будто бы вам что-то предлагают, а вы уже не верите. А вы уже думаете, вы даже не смотрите в ту сторону. Вы, может быть, даже когда-то от чего-то отказались, именно потому что устали от каких-то постоянных противоречий. Ну хорошо-то как же разрешится? Чем закончится ситуация? Колесо фортуны. Вот я только что сказала, что на самом деле для вас, вам как боги, как вселенная или удачное стечение обстоятельств, не случайные случайности. Все-таки, если мы говорим о том, что стоит ли продолжать вот решение какого-то вопроса, пусть это на уровне взаимоотношений, пусть это на уровне личной истории, мои дорогие, два старших аркана, точно, не случайно вам пространство, вселенная возвращает либо отношения, либо какую-то ситуацию. Значит, уже какая-то или встреча произошла, или, может быть, на уровне дежавю, тем не менее, какой-то человек, это не именно вы инициировали, а кем-то это может быть уже заинициировано, но вы-то теперь стоите и раздумываете, а надо ли мне вот это продолжать, потому что прежде было какое-то фиаско, да, но здесь как будто нам помогает колесо фортуны. Как решится ваша проблема? Тут есть зависимость. Еще один старший аркан. У кого-то из вас зависимость. Вот смотрите, зависимость идет и денежная где-то, да, или зависимость от наших желаний, может быть, и страстная любовь. Вот, наверное, меня смотрят совершенно с разными, ну, планами на будущее. Вот такие разные люди меня смотрят. И тут, видимо, нам карты говорят, как и буквально финансовым нам больше по первому ряду говорили. Но где-то с финансами вопрос все-таки перекликается или с тем, что есть в реальности. Но вот посмотрите, идет два старших аркана, колесо фортуны и дьявол. Да, это есть какая-то зависимость или от конкретного человека, или пусть это все то, что вы загадали. Это именно инстанции, согласование. Может быть, у кого-то даже суды могу допустить. И вот как разрешится ситуация? Тут, понимаете, может быть, даже если прежде вы оставили какой-то вопрос, и вы подумали: "Ну все, я поставил точку". Ну, поверьте, это только вы так подумали. Но по справедливости, вообще-то, если мы об ангелах, да, или вот эта карта, по которой нам иногда пространство возвращает то, что действительно принадлежит нам самим или вам, мои дорогие. И здесь это дело как будто начинается с нуля или с новой какой-то, с нового захода. Но в данном случае вы уже можете и не верить, а тем не менее фортуна помогает. И вот же интересно что. Если прежде вы одни были, допустим, в этой ситуации заинтересованы, и поэтому на лад дело не пошло, поэтому, наверное, и было какое-то разочарование. На именно тот период времени, почему, если вы спрашиваете, почему это не разрешилась ситуация прежде? А потому что там было больше ваших энергий, больше вашей заинтересованности. И вот тогда, когда вы уже сложили оружие буквально, вот вам колесо фортуны возвращает ту ситуацию, потому что на самом деле и вы этого не видели. Там были зависимые лица от вас тоже. И здесь я теперь уже вижу, либо это зависимость человека, либо это организация, которая тоже, или организация, чиновник. Ну, все равно есть какая-то ситуация, все же как структуры или какой-то порядок. Было вынесено, может быть, одно какое-то решение, но тем не менее оно тоже не совсем правильное. И, может быть, за какой-то период дополнилось какими-то нюансами уже, и все равно вышла на поверхность с тем, чтобы нужно в этом разобраться и поставить настоящую точку, а не ту, как будто которую мы могли, просто согласившись, спустить на тормоза и сказать: да ладно, нет у меня больше сил, все, забыла об этом думать, или я забыл и больше даже не хочу к этому вопросу возвращаться. А ведь у кого-то могут касаться
личного дела, может быть, даже каких-то вопросов по бизнесу, семейному бизнесу. У кого-то конкретно жилье, мои дорогие. Или когда есть некоторые моменты, которые со стороны именно как порядка, приказов, каких-то структур. Там тоже, видимо, человек должен был поступить как-то по-другому. И, может быть, это даже был какой-то период, когда все с этим согласились, и, ну, все хорошо. Но тем не менее, это ведь то было согласие, которое, с одной стороны, понимаете, была именно заинтересованность, но не было честности. А вот теперь фортуна и высшие силы правду, истину, справедливость пытаются достичь то, которое есть, или ту, которая есть на самом деле. Будьте готовы к неожиданности. Может быть, это вы как раз уже, как разрешится ситуация. Тут явно наметился прогресс. И приготовьтесь к тому, что вы где-то вот-вот можете услышать еще новости, вас могут пригласить, допустим, для беседы или обсуждения. И неважно, кто это будет. Или это официальные лица, или это может быть встреча с конкретным человеком на уровне личных отношений. Но как будто нужно быть готовым собраться и налегке куда-то отправиться. Ну, давайте интересно. Как решится ваш вопрос, мои дорогие? Хорошо, отправиться. Нам объяснили, что вот тут у каждого как-то немножко по-своему. Самое главное, тут даже может быть какая-то прежняя проблема. Да, так как решится ваш вопрос. Вам, понимаете, вам нельзя согласиться на что-то такое, что вас будут уговаривать. Вот к этому будьте готовы. Потому что, я уже сказала, есть заинтересованные лица, и стало быть, они будут строить свою конфигурацию разговора, бесед, согласований с той позиции, как выгодно им. А вы держитесь с той позиции, как выгодно вам. Все, точка. Вот как это сундучок. Сели, весом придавили. Вот так. Да, дипломатом быть придется, вверху аркан императрицы. Договариваться придется. Но нельзя терять важную нить или то, что важно для вас. Потому что как только начнете соскальзывать, могут пытаться манипулировать заново. Вот это для вас, ну, наверное, такой экзамен своеобразный. Точно экзамен. Потому что вот если будешь действовать прежними методами, ничего не добьешься. Но для вас сейчас именно подвести какой-то итог, как демаркационную линию, которая словно разделит вашу жизнь на период до и после. Вот какая-то пауза явно у вас была. Кстати, если вы видите, что вы сталкиваетесь с тем, что вот прямо сейчас вы, ну, не можете решить какой-то вопрос или не можете для себя определить. Четверка мечей будет говорить, ты можешь взять какую-то паузу, но не длительную, а именно сколько времени вам потребуется для того, чтобы, к примеру, узнать, как в отношении вас работает закон, или как вам правильно поступить, что-то для себя выяснить. Но, в принципе, вам знаете, что помогает? Именно и помогает, когда вы сложили оружие, когда вы загадка словно для окружающих или для тех оппонентов, которые вынуждены с вами решать сейчас вопрос. Но чем больше вы, скажем так, смотрите спокойно, может быть, даже ваш взгляд такой вот равнодушный, тогда вот эти оппоненты понимают, что вас невозможно подцепить на крючок, вас невозможно на что-то уговорить, вы становитесь более неуязвимыми. Примите это во внимание. Девятка пентаклей, правда? Вы знаете, если вы волнуетесь, что у вас, допустим, ну, как финансы как-то, все-таки по финансам, и как раз вверху аркан дьявол, а еще выше королева пентаклей. И тем не менее, вот этот триплет я могу считывать так, что если вы переживаете, что не решите какую-то финансовую историю, или вам потребуются срочно деньги, а вы не будете знать, где их взять, то вы знаете, тут как будто либо какие-то факторы еще появятся, которые, да, вот подумать надо нам как будто, то тут либо какие-то факторы еще появятся, или я все-таки вижу, что финансовую историю как-то вы сумеете переиграть. Более того, вы сможете что-то завершить, я даже так вижу, и выйти не просто победителем, а сильным человеком, когда как будто груз забот, ведь по этой карте мы отдыхаем, у нас все есть. Может быть, вам придется контактировать, с вами могут спорить. Это может, правда, у кого-то быть на уровне согласования, получения важных бумаг,
Вы сами будете рациональны, но для кого-то из вас это внутрисемейная или какая-то личная сугубая история, когда вам придется контактировать с человеком, который, ну, немножко не в ваших энергиях. Хотя, в принципе, вы сами можете переключаться между энергиями. Почему так говорю? Сейчас объясню. Смотрите, правда, у кого-то будет личная история на уровне того, что это вроде бы пара у нас, да? Королева мечей и король мечей. А что интересно? Король пентаклей и королева пентаклей. О, как ложатся карты. О чем это нам могут говорить? А это все могут говорить о том, что раньше люди были в одних отношениях, но произошла какая-то история, когда вы как по-другому увидели партнера и по-другому увидели свои действия или ваше отношение к человеку конкретно. И ваше отношение-то точно изменилось. Ладно, так чем закончится тогда в конце концов ситуация? Она пока не закончилась. Тут наоборот, ну, нам придется что-то продолжать, и карта говорит, будь внимателен к деталям, будь внимателен при подписании бумаг, может быть, изучать какие-то инструкции. Вот вы знаете, даже если вас сейчас кто-то поторапливает, ну давай, решай быстрее. Или вот сейчас вот только есть какое-то мгновение буквально там, или период короткий. Если ты соглашаешься, значит, мы как запускаем это в производство. Или вот мы сейчас с тобой что-то оформляем. Вы вот как были вот по этой карте, да, так вот спокойны и невозмутимы. Вот эту марку держите. Вам это помогает. Что еще? Точно держите все то, что я сказала. Смотрите, чем закончится ситуация? Вашей силой. Значит, у вас какой-то вопрос и материальный решится. Причем, посмотрите, как решится. Вы сохраняете себя, вот как я говорила, ваши интересы. Вы еще вот так вот весом придавили этот сундучок. И ведь вот эта карта, когда мы в прошлое закрываем дверь. Что-то мы тут переосмысляем, но тут фортуна вам явно помогает. И некоторые темы решатся без вашего участия. Ну, может быть, это так я условно говорю. Куда-то вы пойдете, отправитесь, какой-то документ просчитаете и подпишете на каких-то ваших условиях. Или вы совершите важные беседы и скажете, что вас устраивает, что нет, что вы готовы принять, что нет. Причем хладнокровно, безэмоционально вы это скажете. И вот посмотрите, словно «О боги!» и фортуна поворачивается в вашу сторону, и финансовая тема будет решена. Далее какое-то продолжение, может быть, и следует. Если это бумаги, значит, продолжение на оформление каких-то бумаг, и у каждого здесь свое. У кого-то виза, у кого-то жилье, у кого-то там еще какие-то согласования, правда, но главное, конечный итог– карта «Сила». А я бы, знаете, сила, безусловно, это своего рода победа, но победа, которая к нам приходит от дипломатии, мои дорогие. Поэтому не позволяйте никому вас вывести на эмоции. А я все-таки хочу попробовать на колоде Таро Ленорман «Золотые мечты». Давайте мы узнаем по ситуации, с чем же это все-таки может быть связано, а самое главное, что будет дальше. Что будет для вас дальше? Как разрешится ваша ситуация и что будет дальше? Как же тут что разрешится? Ну, наверное, перевернутая колода. Тут можно дальше ничего не доставать. Аркан солнышко, мои дорогие. Прояснение в первую очередь. Хотя я могу предположить, ну, некоторые темы, или, может быть, знаете как, для кого-то из вас какая-то ступенчатая. Ведь тут нам тоже говорят, что марафонский забег или какая-то дистанция. Может быть, от того, как вы решите один вопрос, еще зависят последующие вопросы, которые вам предстоит решать. Почему так говорю? 6-8 месяцев иногда идут по аркану Солнца. Но это Солнце, это уже выбор вашего направления. Хорошо, как разрешится ваша ситуация и что будет дальше. Какие-то документы, подписания, согласования, соглашения, важные бумаги. Причем это к вашей радости. Это для вас будет хороший плюс. Что еще, чем разрешится ситуация? Словно, знаете,
избавить себя как от ментального мусора, так и вымести ссор из избы, избавиться от того, что лишнее, избавиться от того, что вы не можете продолжить, может быть, от лишних людей, или от того, что вас долгое время словно держало вот в заперти. А теперь мы понимаем, что все, это не имеет теперь значения. Это вот сродни где-то десятки мечей. Вон, посмотрите, вы какое-то радостное известие получите в этой колоде. Это тоже могут быть и вопросы личной жизни, вопросы личных согласований или, знаете, на уровне дома, может быть, все же по этой карте, поскольку идут как раз вопросы и рационального порядка, и одновременно где-то это с приятными радостными эмоциями. Вполне вероятно, девятка, как будто нам карта говорит, может быть, тот вопрос или та тема, та ситуация, которую вы загадали, она на самом деле имеет какое-то продолжение, но в новом качестве. Девятка, число перемен. Но здесь кто-то вам может уже и предложить еще какие-то новые варианты. Посмотрите, сильная позиция. Чем разрешится ситуация? Да тут точно вы поставите какой-то или подведете итог. И я более чем уверена, у вас будет какое-то лицо, и я не могу сказать, что это лицо заинтересованное или, знаете, имеет какой-то, ну, грубо говоря, шкурный интерес. Нет. По аркану, и это колода Чиро Маркетти, белый медведь– это самый сильный медведь, это где-то прообраз власти, правильного порядка, того, что должно быть сделано по закону, ну и, конечно, физической силы. Либо вы еще какого-то человека, решая свои вопросы, можете встретить. Какое-то судьбоносное знакомство у кого-то состоится. И я, кстати, могу для кого-то из вас, что будет дальше, предположить даже такой момент, такой маневр. Вы решаете один вопрос, и, может быть, с тем человеком, ну, пусть это не для всех, но тем не менее, с каким-то человеком вы расстаетесь. Но вы именно расстаетесь или завершаете какую-то тему. Вот прежде чем вы это завершите, как вот эта сургучная печать, да, когда будет поставлена именно точка, вот только потом у вас как начинается сразу другой жизненный этап с новыми возможностями, да еще и, может быть, в другом социуме с новыми людьми. Или это вас сталкивает после завершения первого этапа, сталкивает в хорошем смысле с человеком, судьба как сводит, который тоже вам может оказать содействие и посредством этого контакта. Пусть это будут чисто деловые отношения, даже, а у кого-то нет, у кого-то и личные, тут мы просто разные. Но 15, если мы сложим, это нумерология 6. Это вот, по сути дела, вот эта девятка только в перевернутом виде. Вибрирующее число, как и 9, так и где-то 6, но в основном 9, потому что перемены начинаются, и потом как-то быстро будут развиваться события, которые вас еще и приведут к такому, знаете, ну, очень прочной и позиции, и итогу. Так что это будет дальше? У кого-то семья будет. А ведь, слушайте, правда, я не буду доставать больше карт. У вас может быть и какие-то даже согласования, да, на уровне бумаг, увязаны еще и с личной жизнью. И, может быть, вы вынуждены сохраняете какие-то контакты, может быть, с родственниками, да, далекими. Тут ведь у каждого свой какой-то вопрос, к примеру, если вопросы наследства. Ну, или пусть даже совершенно другая какая-то плоскость интересов. Все равно тут я вижу, вы метаете, вы, мои дорогие, мусор из избы. Ссор вот этот вот, да, этот хлам какой-то, прошлой жизни, который вам совершенно не нужен, освобождая пространство, и совершенно новые, свежие, сильные энергии входят в вашу жизнь, и для кого-то из вас мало того, что вы действительно для себя сделаете что-то очень хорошее, вот как по аркану Солнца, и избавитесь от этого прошлого груза, так кто-то после этого еще и семью создаст, буквально. В этой колоде два аиста. Семья, радость, любовь. Перекладывайте на себя, мои дорогие, не волнуйтесь. Правда, тут, может быть, даже те истории, в которых вы ситуацию видите
Ну нет, не будет никакого толка, или вы уже руки опустили, а ведь наступает тот момент, который, если это было сделано как-то вот неправильно или было, ну, не была соблюдена справедливость, то невидимые высшие силы возобновляют заново эту тему, чтобы справедливость восторжествовала. И карта сила, и карта аистов. Это как и дом, и семейное гнездо, ну и, наверное, вот эта опора, надежность, стабильность, как белый медведь, символ силы и власти. Что-то интересное, совершенно другое качество жизни. Как жизнь в другом ключе. Это, знаете, как новая жизненная эпоха. За одну жизнь прожить сразу несколько. Перекладывайте на себя, мои дорогие, а я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за ваши искренние душевные комментарии. Правда, я все читаю. У меня не хватает времени ответить вам, мои дорогие. Правда, не хватает. Но поверьте, я все читаю. И частенько даже перечитываю ваши добрые слова. Я вдохновляюсь и благодарю за вашу душевность. Оставайтесь со мной. Подписывайтесь на мой канал. Я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.